В производстве следственного отдела Криворожского городского управления находятся материалы уголовного производства в отношении жителя города Донецка 1984 -го года рождения, который в период времени с начала марта по апрель 2014 года на территории города Криворожа совершил ряд корыстных преступлений. А именно, представляя сотрудникам милиции, он входил в доверие гражданам, выдумывал якобы истории о совершенном преступлении, где были похищены денежные средства либо банковские карты. После этого предлагал гражданам выдать ему данное средство либо карточки для их дальнейшей проверки, после чего с места совершения преступления скрывался. Преступление совершал в разных районах города. Это были массовые скопления людей, супермаркеты, рынки, либо остановки общественного транспорта. После совершения одного из таких преступлений он был задержан. На данный момент ему была избрана мера пресечения заключения по страже. Если вы пострадали от действий гражданина, который указан на экранах, вы можете обратиться с письменным заявлением о совершенном отношении вас преступлении в Кайрожское городское отделение милиции по проспекту Карла Марца, 71, либо в ближайшее отделение милиции по месту вашего жительства, либо по телефонам, указанным на ваших экранах. Убедительная просьба к жителям нашего города. Если какой-либо гражданин представляет сотрудником милиции, попросить у него предъявить служебное удостоверение, убедиться о наличии фотографии, правильности вписанных данных туда, ну и желательно, конечно же, чтобы данный гражданин проводил вас в ближайшее отделение милиции для составления правильного взятия денег либо банковских карт. Также можно позвонить по телефону 102 и проверить, ли действительно работает в Кревошком городском управлении такой сотрудник. То есть назвать его полные анкетные данные, должность, соответственно, проверить, работает ли он.